Это станок ЧПУ. А это система управления станком ЧПУ. Внизу находится блок управления. Выше находится резервуар для охлаждения головы фрезера. Сама верхняя часть, самая интересная, реле температуры. Его можно выставлять на верхний и нижний предел. Когда нагревается в резервуаре вода, этот вот вентилятор начинает работать, прогоняет холодный воздух через вот этот вот радиатор, который я нашел. Это радиатор от печки Газели. Ну и естественно происходит охлаждение данного фрезера.